Интересно, что здесь случилось? Следы когтей. Кто-то был связан. Но веревки наспех перерезали тупым ножом. Кто-то наступил в вино из разбитой бочки. Здесь кто-то бежал очень быстро, в панике. Следы хорошо отпечатались, но потом они обрываются. Здесь кто-то бежал очень быстро, в панике. Следы хорошо отпечатались, это виверны, и потом они обрываются. Разбила бочку с вином, но люди, скорее всего, сбежали. Кайдвенская. Запах будет чувствоваться еще много часов.